Неужели мой старший брат не зашел со своего трона
простым зверям. Я и Сараби не видели тебя сегодня на церемонии. Нет, так это было сегодня. Какая досада, совсем выпала из головы. Да как же выпала из головы? Да ты как брат короля должен был быть первым в очереди. Я и был первым в очереди, пока не родился этот мохнатый комок. Этот мохнатый комок мой сын и твой будущий повелитель. Ой, пойду поучусь реверансу. Не разворачивайся ко мне спиной, Шрам! Ой, нет, Муфаса! Это ты не разворачивайся ко мне спиной! Это вызов? Тише, тише! Разве я могу делать вызов тебе? Почему бы и нет? Ну, что касается ума, мне досталась львиная доля мозгов. Что же касается силы, увы, тут вышла генетическая ошибка. В каждой семье есть такой. В моей было даже двое. И они всегда норовят все испортить. Что ты прикажешь мне с ним делать? Ну, с него выйдет замечательный коврик. Завтра. Нет, ну представьте, его можно будет набивать, когда он запылится. Умираем, мы превращаемся в траву. Понял? Да.
Антилопы едят траву, поэтому мы все часть великого жизненного круга. Доброе утро, Сир! Доброе утро, Заду! У меня для вас утренние новости. Выкладывай. Чем вы прожужжали, что леопарды запятнали свое имя? Неужели? Макаки же обезьянничают над всеми, а жирафы ведут себя так, словно они превыше всего. Сынок, что ты делаешь? А хочешь? Дай газ, покажу тебе, как надо. Дядь, ну совсем задолбали слонов. Я говорила слонам простить их, но они не могут. Держись и ближе к себе. А гепарды же слишком жестоки, но я всегда знала, что гепарды недостойны. Что происходит? Урок охоты. А, да, охота. Охота? О, но нет, Сир, но это же несерьезно. Это несерьезно. Это так унизительно. Муфаса? Симба? Молодец, Симба. Видишь, он тот мечей. Сэр, новости из-под земли! Гиены в Львиной долине! Заза, приди Симбу домой! Пап, можно с тобой? Нет, сынок! Никуда я не пойду! О, мой маленький принц! Вот когда ты станешь королем, вот тогда будешь гонять этих грязных, тупых, слюнявых разбойников от рассвета до заката! Пойдет с вами. Нет, только не Зазу. Нет, только Зазу.
на них. Маленькие семечки любви среди цветущей саванны. Ваши родители будут счастливы, когда вы будете помолвлены. Будем что? Помолвлены, обручены, обвенчаны. Чего? В один прекрасный день вы оба поженитесь. Фу, я не могу на ней жениться, она же мой друг. Да, это не слишком. Ну, мне не хочется огорчать вас, голубочки мои, но выбора у вас нет, потому что это традиция многих поколений. Как стану королем, сразу это отменю. Не выйдет, пока я здесь. Ну тогда ты уволен. Прекрасно, но только король может меня уволить. Да, он же будущий король. Да, так что выполняй мои приказания. Нет, пока еще нет. При таком настрое, боюсь, король из тебя получится просто никакой. Я так не думаю. Ha ha ha!
свое королевство. Да, да они ничего не могут этого сделать. Вообще могут, мы ведь на их территории. Но, Саш, ты же сам говорил, что они всего лишь грязные смелые разбойники. И к тому же полный идиот. Это кто это, нас идиоты? Ты только сюда, смотрите, самолет. Шесть, мы разве заказывали еду, а вы нас? Нет, а что? Убить Муфаса!
maybe they've a glimmer of potential. Even allied to my vision and brain. Unawares. So prepare for the chance of a lifetime. Be prepared for sensational news. A shining new era is tiptoeing nearer. And where are we, teacher? Just listen to teacher. I know it sounds sordid, but you'll be rewarded when at last I am given my dues. And injustice deliciously squared. Be prepared. Of the death of the king. No, fool, we're gonna kill him. And Simba too. Grandy, who is the king? No king, no king. Idiots, there will be a king. I will be king. Stick with me, and you'll never go hungry again. To take certain duties on board. The future is littered with crises, and though I'm the main addressee, the point that I must emphasize is you won't get a sniff without me.
Симба, что же ты наделал? Я не хотел. Тут были антилопы. Он хотел спасти меня. Я не знал, что все это получится. Конечно, никто не хотел, чтобы так произошло. Но король мертв, и ты виновен в его смерти. Симба, что подумает мать? Что же мне делать? Беги, Симба, беги и никогда не возвращайся. Убить! Я откажусь, я не порезу! Ну надо это делать, закончи дело! Да ладно тебе, он там сам подох! Ты слышал? Если ты вернешься, мы тебя убьем! Смерть Муфасы — огромная потеря для всех нас. Потерять Симбу, который только начал жизнь, для меня это особая утрата. И хоть мне сейчас тяжело говорить об этом, я готов занять место погибшего брата. Да начнется новая эра, в которой львы и гиены будут жить в мире! Всех нас ждет великое будущее! Да, это чё?
совершил какой-то серый. Ну я бы сказал, что ты стажок. Да не в этом плане, господи, он такой унылый, посмотри. Эй, Ваня, тебя что-то грызло? О, потому что сам кого хочешь, ты грызло. Чего она творит-то? Я не хочу об этом говорить. Пойдем, мама, мы слушать не хотим. Да погодите, Мо! Может, чем поможем? Но вы же не можете изменить прошлое. Ой, да ну это прошлое. Вот мой верный друг Тимон говорит. Оставляй свой зад в прошлом. Не бог ты, да совсем не так не хочется. Записывай, что ли. Вот так. Оставляй прошлое и подойди. Случаются в жизни не такие моменты, которые ты не можешь изменить, так? Ну, если нет, то нет, у тебя, значит, ты не было. Меня учили по-другому. Значит, придется дать тебе новый урок. Повторяй за мной. Hakuna Matata! What a wonderful phrase! Hakuna Matata! Ain't no passion craze! He found his aroma lacked a certain appeal. He could clear the savannah after every meal. I'm a sensitive soul, though I seem thick-skinned. And it hurt that my friends never stood downwind. And oh, the shame! He was a shame! But a change in my name! Oh, what's in a name? And I got downhearted! Can't you feel? And he caught an eye! Hey, Pumper, not in front of the kids. Oh, sorry. Ну, это
Хрустящий корж. Слушай, парень, иди заирай. Нет правил, нет забот. Тебе понравилось? О, это моя жизнь. И самое главное, нет проблем. Попробуй. Скользкие. Но питательное. Точно. Ну что ж, Акуна Матата. Акуна Матата. Ha ha ha!
где там Thank you.
правда? Но я не могу понять одного. Если ты был заговорщик, то не вернусь. А вот мы уже обговаривали. Грамм законный король. Да, но при нем гигиену совпадели серыми грамм. Что? Нет, больше ни рыбы, ни воды. Мы погибли. Ты наша последняя надежда. Нет, я не могу вернуться. Почему? Хакуна Матата. Нет, это была Хакуна Матата. Что? Хакуна Матата. Видишь? Жизнь случается разными приятностями. И ты ничего не можешь с этим поделать. Так зачем стараться зря? Зачем, что у тебя есть обязанность? А как же ты? Почему же ты сбежала? Я сбежала? Ушла, потому что искала, кто-то мог помочь и нашла себя. Разве ты не понимаешь? Все погибли, если ты нам не поможешь. Прости. Что? Что с тобой? Ты не тот Тима, которого я знала. Да, я изменился. Ты доволен? Нет, ты же разочарован. Стал говорить с мной. Прекрасно, хоть кто-то из нас. А ты думаешь, что ты можешь приходить сюда и указывать, что мне делать? Ты не знаешь, через что я прошел. Я бы узнала, если бы ты рассказал мне. Ну уж нет. Прекрасно! Нет, я не могу. Я не могу вернуться. Она не права, нет. Чтобы это изменило. Ничего. Ты обещал всегда быть со мной. И где ты сейчас? Тебя нет. И это моя вина. Это моя жизнь. Эй, помолчи, а! Не могу! Оно само получается! Нет, обезьяна, это что вообще такое? Ты знал моего отца? Поправка. Я знаю твоего отца. Не хочу тебя разочаровывать, но он умер. И уже очень давно. Нет. Ответ неверно. Он жив. И я его тебе сейчас покажу. Симба. Отец! Симба, ты забыл меня? Нет, как я мог? Ты забыл, кто ты, а значит, ты забыл меня. Посмотри на себя, Симба. Ты нечто большее, чем тот, кем ты стал. Займи свое место в вечном круге жизни. Но я не могу! Я уже не тот, кем я был! Помни, кто ты. Ты же мой сын. А значит, ты король. Помни, кто ты. Не бросай меня! Не уходи!
необычно, правда? Да, кажется, ветер поменялся. Да, перемены — это хорошо. Да, но мне придется вернуться к своему прошлому. А я так долго от него бежал. Ай, ну что это? Это не важно, это уже в прошлом. Да, болит психо. Прошлое причиняет. Здесь есть два выхода. Либо извлечь из него урок, либо забыть вовсе. Ну что же выберешь ты? Ты на чё, я беру твою палку. А, нет! Я же знаю.
сказал, все сказал, что не доверен. Нам надо уходить. Мы никуда отсюда не уйдем. Тогда мы все умрем. Это ваши заботы. Ты этого не сделаешь. Я тут король. Я могу сделать, что захочу. Если бы в этом лавине был похож на Муфасу. Рабу я видел твоего Муфасу. Муфаса! Это мой мальчик.
смеяться надо мной, это не я, это гиены. Вот настоящие враги. Вы не заставили меня, это была их идея. Как я могу верить тебе, если то, что ты говорил мне раньше, было ложкой? И что ты собираешься сделать? Убить своего дядю? Нет, что? Но ты так добр! Я обязательно отплачу тебе! Я сделаю все, что ты скажешь! Обещаю! Беги! Беги, Шрам! И никогда не возвращайся! Да! Как скажете!